чуть дальше. Да, Христос воскрес. Самая лучшая новость. Благодаря тому, что Он сделал, у нас есть духовная жизнь, есть родители на Его основании пришли. Тогда вообще не было шансов ни у кого. Только и Христос смог переломить ход истории. Итак, сатана использовал всю свою мощь, чтобы распять Иисуса и достичь таким образом цели, к которой стремился в течение 4000 лет истории. Бог же со своей стороны отдал Иисуса в руки сатаны, и это явилось условием для спасения грешного человечества. Поскольку сатана отдал все силы для того, чтобы убить Иисуса, Бог, согласно принципу восстановления искуплением, получил право воспользоваться своим максимальным могуществом. В то время как сатана пользуется своей силой, чтобы убить человека, Бог отдает все силы на то, чтобы вернуть мертвых к жизни. В ответ на то, что сатана приложил максимум усилий, стремясь убить Иисуса, Бог воспользовался своим максимальным могуществом и воскресил его из мертвых. Итак, Бог открыл путь к тому, чтобы все человечество могло привиться к воскресшему Иисусу и на этом основании возродиться и обрести спасение. Это слова из божественного принципа и то событие, которое до сих пор будоражит умы и верующих, и неверующих. И одни стараются доказать, что было, другие, что не было. Тем не менее, Иисус Христос изменил нашу историю, и цивилизация иудео-христианская, она расцвела заметно после того, как он совершил такой беспрецедентный вообще в истории поступок. И самим христианам было сложно свидетельствовать о воскрешении Христа, потому что такое могли говорить либо действительно верующие, либо какие-то сумасшедшие, потому что не было такого ни в одной, до этого не было таких прецедентов. Вот. И вы про это все, я надеюсь, знаете, да? Но сегодня я бы хотел поговорить немного ближе к нашей ситуации, к нашим дням. Опять начну издалека. Да? Чем Христос воскрес, это вот ангелы помогли откатить плиту, он вышел из своей гробницы. И Истинный Отец, он сказал, что во время распятия христианства еще не было. Когда возникло христианство? Иисус воскрес через 3 дня после смерти и 40 дней провел с учениками, которые были для него потеряны, ибо они обратились против него. Святой Дух сошел на учеников, и этот момент стал началом христианства. И именно с воскрешения Христа началась полное величие история христианства. И началась она очень, можно сказать, неприглядно, да? В катакомбах, где они молились, где хоронили своих собратьев. И это еще шикарные катакомбы, мне кажется, да? Ну да, катакомба и есть. Да, вот. Но это, видимо, уже ближе, когда... Да, может быть, стилизовано, может, уже когда послабления от властей пошли и так далее. Вот. Но, тем не менее, этого заряда, да, такого духовного хватило на то, чтобы Римской империи сопротивляться, да, и жить на самом ниже, чем корни травы. Да, христиане были самыми гонимыми и преследуемыми, и на самом деле можно было легко пойти на компромисс. Да, римляне, они очень, как сейчас модно говорить, толерантны были по отношению к религиям. Они не запрещали никакую религию покоренных народов, они просто ставили себе еще одного бога в свой пантеон, и говорят, вы можете молиться, поставьте Иисуса сюда же, тоже можете молиться, и мы вас даже преследовать не будем. Но христиане говорили, что нет, Бог один, и вот это все язычество и так далее. И очень, то есть они могли легко устроить себе легкую жизнь достаточно, но тем не менее они свидетельствовали о Боге, об Иисусе и шли на разные страдания. И их старались и запугать, и уничтожить. Вот это рисунок того, как в Колизее на них натравливали животных.
Есть много разных притч, легенд, что львы даже голодные не хотели их есть. Ну, я не знаю, насколько это так, но верующие верят, что это так. Историки современные римские не подтверждают это. Ну, это понятно, потому что если ты римский историк, ты должен писать то, что хорошо для Рима, да? Ну, это тоже моя версия. Может быть, это так. Поэтому, тем не менее, страдания были, и они переносились людьми с радостью, как ни странно. Да? Почему? Потому что вот отец сказал, что для нашей жизни в вере необходима способность глубоко сопереживать Богу. Благодаря столь глубоким переживаниям мы можем постичь характер Бога и ощутить внутренние сердечные узы, связывающие нас с Ним. Мы можем ощущать подобное лишь благодаря духовным переживаниям. В своей духовной жизни мы можем испытать эйфорию благополучия и процветания. Через эти страдания люди находили то, чего не было в этом мире. Вся религия возникла из поисков того, чего не было, чего люди не могли найти в мире. Они искали за пределами этого мира, находили Бога. И проходя через эти трудности, они чувствовали эйфорию, благополучие и процветание. Как это ни странно звучало. Да? Вот похож истинный отец на человека, который там сидел в тюрьме, да, и чуть не умер много раз. Похож на страдающего человека? Ни капельки. Если знать историю его жизни, да, и вот посмотреть на него, то тут один ответ. Да, человек связан с чем-то, что гораздо больше этого мира. Связан с кем-то, кто гораздо сильнее этого мира. И он счастлив. Да? Он просто счастлив. И он же не притворяется. Единственный раз, когда Истинный плакал в молитве на публике, это было день провозглашения вечного благословения Бога в 97 году, и он прям плакал, когда молился очень много было членов и гостей. Вот. А так, в основном, и либо серьезно, да, он мог серьезно говорить, либо очень радостно. И он призывает нас к тому же, да, что более того, если у нас нет подобного опыта, мы не сможем наполниться новой надеждой на воплощение идеала. Несмотря на жестокие гонения со стороны римлян и на скармливание львам, ранние христиане упорно продолжали свою жизнь в вере. Это стало возможным не из-за каких-то абстрактных верований, а благодаря глубоким духовным переживаниям, которые помогали христианам выходить за пределы трудностей, встречавшихся на пути. Вот. Помните этот мультик «Мулан», там, где бабушка купила счастливого сверчка и пошла через дорогу. У меня счастливый сверчок. Вот, что там началось? То есть вокруг всякие аварии из этих колесниц и прочее, прочее. То есть если бы она смотрела на то, что там происходит, она бы не перешла дорогу. Да? Что там с этими людьми стало, это один вопрос. Да? Почему они там врезались и так далее. Вот, но она сама, то есть у нее была вера, да, и она обрела опыт, что вот абсолютно веря в то, что это счастливый сверчок, можно перейти любую дорогу. Вот. Истинный Отец, он тоже на протяжении всей жизни он говорил о Боге как об очень близком ему, не знаю, как сказать, несуществе, как правильно сказать, да? Как о Боге, как очень, он близко к нему, у него самые разные выражения есть, от самых почтительных до самых таких, кажется, как ты можешь так говорить о Боге? Вот. Ну, это свидетельствует о глубоких личных отношениях. И именно это дает нам энергию и радость. Все остальное – это следствие или инструменты, с помощью которых Бог нас хочет вдохновить. Но Он это делает, когда мы стремимся к Нему в первую очередь. Вот. И истинная мать тоже, да, тоже нельзя назвать ее жизнь абсолютно счастливой. Она родила много детей, пережила то же самое, что истинный отец, когда оставалась одна, когда он был в тюрьме, и когда дети потом, некоторые ушли, отвернулись, это тоже тяжело. Дети некоторые погибли. Вот просто, и тебе еще при этом всем надо отдавать любовь. Да? И истинная мама тоже прошла достаточно трудным путем, тяжелым путем, и все равно она тоже она улыбается, она счастлива.
по-настоящему. Вот. И в письме, которое она писала истинному отцу, если было такое письмо, она говорила о том, как она решилась на то, чтобы взять провидение в свои руки и что она хотела сделать. Соскучившись по тебе, а это происходило постоянно, я приходила в Понхенвон, это кладбище, да, истинной семьи на Чемпионе, поговорить с тобой. Благодаря нашим беседам твои мысли стали моими мыслями, а мои мысли твоими. И когда солнечный жар валил с ног, и когда дул ветер, грохотал гром с внезапными ударами молнии, все заливали тропические ливни или землю укутывали сугробы, все 1095 дней после твоего вознесения я продолжала создавать условия посвящения в память о тебе. То есть 3 года, 365 дней, да, получается, 1095. Обычно это старший сын поселялся у могилы родителей на 3 года и таким образом старался почтить его память. Но тут истинная мать сделала то же самое для истинного отца. Я также заново одолела те 5600 километров по Америке, которые ты проехал от Лас-Вегаса до Нью-Йорка в 1970-х годах. Я взобралась на 12 гор в Альпах, на которые мы когда-то взбирались вместе с тобой. Я набралась решимости исполнить обещание, которое тебе дала. Вернуться к духу ранней церкви и возродить ее в духе и истине. Вот. И, соответственно, возникает вопрос, что за дух ранней церкви? Вот вы можете это сформулировать? Дух ранней церкви. Ты когда входишь в братскую, да, и такой дух ранней церкви. Посвященность. Ага. Еще? С чем? Вот если что... Нет. Возникают ли с молодостью, когда мы были... Это сейчас я хожу по гололеду, и мне не нужен песок, потому что у меня есть свой, да? Ты из этой серии? Вчера смотрела, там как раз человек, который отошел от Бога, он говорит, возвратился потом к Богу, он говорит, это вот, знаешь, вот есть такие христиане, на которых посмотришь, и хочется сказать, я не знаю, под каким духом, вот это дух ранней церкви. Хорошо. Да, я когда присоединился, я чувствовал это от братьев и сестер очень, очень сильно, поэтому я остался. Да. Два раза была попытка у Бога меня, вот. На второй раз удалась. Первый раз я в Омске ходил на лекции, вот, а там были суровые уральские ребята, вот, которые не давали чай с печеньками, пока ты с ними о Боге не поговоришь. Ну, в общем, такое было. Я Костю Попкова видел один раз, он проездом был. Все. И там было сложно как-то открываться или чувствовать, то есть как-то было все очень по-военному. Вот. А потом уже в Краснодаре, ну, видимо, там климат такой, или влияние семечек и чего там, и Черного моря, я не знаю. А вот я прям чувствовал, что вот эти люди, это от них свет идет, да, и какое-то вдохновение. И вот я поставил фотографию, тут наложилось 2 фотки, это мы в Самаре, и мы в Аркадии. Ну, Аркадия кверх ногами. Да, совместились. Ну, раньше же пленочный фотик, и последний кадр не перемотали. Ну, вернее, как-то в общем, 2 раза на один и тот же кадр щелкнули. И я чувствовал себя, то есть вот таким, ну, не очень хорошим человеком, а их очень хорошими людьми, да, вот это часть стихотворения, да, и вот они шагают впереди, святые завершенного завета, земной плетусь я тихо позади, Отец мой, ты прости меня за это. У меня такие чувства были, что вот эти люди, святые и так далее. Конечно, Бог очень быстро мне показал, что, что не святые. Вот, это ростовский южный регион. Да. Там очень быстро у меня там разные опыты были. Но все равно свет от этого не пропал, и вот это именно вдохновение быть с этими людьми тоже не пропало. И для меня дух ранней церкви – это дух семьи, когда такой расширенной семьи, когда ты приходишь, и тебе всегда рады, и ты всегда рад видеть этих людей, когда нет каких-то
барьеров, да, когда можно обсудить любые вопросы. Ну, открыто можно обсудить любые вопросы. Я доставал их там всех. А что такое? Почему Иисус сказал, не мир я принес, но меч? Что это такое? Он что, не был пацифистом? Ну, вот на эту тему много-много было вопросов. Мне там рассказывали постоянно. И очень вот такая атмосфера, в которой хочется быть. А дух ранней церкви, по-моему, это то, где хочется быть. И постепенно я этим, можно сказать, ну, не тоже заразился, но это как-то перешло на меня и стало естественным. Когда просыпаешься, первые слова – это «Здравствуй, Бог». Да, засыпаешь «До свидания, Бог». И вот это было настолько естественно, я сейчас понимаю, это не было, ну, это не было прописано в правилах центра, да, что ты должен проснуться, первое, что ты должен сказать, да, ничего так рано, вы меня будете. Был один, я когда в Москву поехал, ой, так, там столько всякого веселого было, и был один брат, который будил, ну, вставали в 6, тогда он такой в 5:30 врубал свет и говорил: «Доброе утро, братики!» И такой: «Что ты делаешь?» Вот. Но так продолжалось неделю, потом кто-то не выдержал, дал ему по башке, и после этого он стал просто, без не включая свет, каждого осторожно будить. Вот. Ну, в общем, но в правилах не было, что ты должен проснуться и первое сказать: «Да, Бог, здравствуй». Это было очень естественно. И вот это мои ощущения. Если у вас другие, да, вот у Виталия молодость, ну, ему надо что-то другое, там, операцию по омоложению. Закачайте ему ботокса. Не поможет? Не поможет. Он даже уже говорить не может, только кивает еле-еле. Вот так. Вот. Значит, посвященность, да, для Евгения. И чтобы вернуться к духу ранней церкви, нам каждому нужно найти то, что нас вдохновляло тогда. Ну, это нормально. Да, я часто ну, критиковал людей, которые вспоминают, как они там 20 лет назад. Вот я подошел к человеку, а он сказал: вот денег нет, приходите на следующей неделе, у нас будет зарплата. А я пошел дальше, ну, наверное, он уже мог бы сделать приношение, не мог. Я пошел дальше, пошел к машине, но она уехала, и вот так вот, так вот. Я просто, можно покороче, в чем суть-то? Вот. Но, тем не менее, если это вас вдохновляет, и вы чувствуете через это дух ранней церкви, дух того, что как вы присоединились, то это здорово. Вот Сергей рассказывал, очень классную службу дал. Вот. А он дает, да, детям? А, Ну ладно, Катя расскажет. Вот почему я это делаю вывод? Потому что обычно наши службы смотрят там 60-70 человек, ну максимум просмотров, они в открытом доступе. Его службы посмотрели более 500 раз. Конечно, 300 из них это христиане, которые попались на заголовок, там заголовок 30 лет жизни с Богом. Они смотрели там 10 секунд, смотрят такие и выключают. Вот. Но, тем не менее, остальных все равно было больше, да, 200, около 200 человек полностью посмотрели. То есть он рассказывал вот то самое начало, самое интересное, да, можно сказать, самое вдохновляющее, необычное. Это же здорово. Вот. И если вас это вдохновляет и заставляет, не заставляет, а вы становитесь лучше, лучше относитесь к людям вокруг, и вам хочется свидетельствовать и так далее, то почему бы нет? Возвращайтесь в прошлое. Вот. Есть такой прием «сделай свист зеленым якорем». То есть эмоциональный якорь – это какой-то конкретный стимул, который запускает определенную эмоциональную реакцию. То есть она может быть любой. Радость, воодушевление, раздражение, грусть, отчаяние. И оно привязано к зрительному образу, движению, звуку, запаху и так далее. Но обычно это привязано не специально, просто вот так совпало. Что-то происходило, вы что-то увидели, почувствовали, это у вас совпало. И теперь, когда вы... То есть они могут быть не связаны друг с другом вообще по смыслу. В большинстве случаев люди не осознают этой цепочки, как она возникает, но это есть. Допустим, если мы видим такую, да, собаку. Самые разные могут быть воспоминания. Да? Это может быть грусть, может быть радость, может быть вы вспомнили, что у вас там хомячок умер в 10 лет. Да? То есть никак с собакой может быть не связано. Или это может быть связано с другом, еще что-то. То есть, когда вы видите вот такое, да, такие глаза, у вас меняется настроение, у вас меняется дух.
Или если вы привыкли к тому, что все люди хотят, ну вот было там какое-то переживание, что вас использовали, хотя улыбались в лицо, и потом у вас каждый разговор, если он так начинается с улыбки, вы сразу готовитесь. Да? Помните, в 90-е ходили бравые парни в костюмах по городу и продавали эти всякую ерунду там китайскую, ну, за большие деньги, да. И вот он идет, он улыбается тебе, а ты понимаешь, он что-то не то. Вроде искренне улыбается, но что-то не то, ты сразу такой раз. Вот. Или какой-нибудь разговор по телефону, тон собеседника поменялся, и вы впадаете в депрессию, или в тревогу, или в расстройство. Почему? Потому что в детстве вам там после такого разговора там, мама или папа что-то сказали плохое, как-то сказали, что ты вообще ничего не соображаешь. Это вообще было давно, это другой человек, может быть, тема другая, но тон голоса поверг вас в депрессию и тревогу. Или вы увидели прекрасные цветы, и вы вспомнили о каком-то путешествии, то есть, или о том, как вы сдали экзамен, или не сдали наоборот, да? Такую картинку увидели и вспомнили, что... Вот что вы вспомнили? Или ничего? Христос воскрес. Вот, да. Каждый свое вспоминает, да, вот детство, да, бабушку, что угодно, вот эти ассоциации, да, это как якорь, и они срабатывают очень часто без нашего, сказать, без нашего, мы не осознаем это. Да, самые явные это визуальные, то есть внешние черты кого-либо, цвета, логотипы, жесты, предметы, обстановки и так далее. То есть если мы что-то видим, ну, визуально, у нас очень четкая может быть привязка к какому-то событию. Наше настроение, наш дух может измениться в ту или иную сторону. Аудио, да, звук, тон, тембр, высота, интонации и так далее, это уже сложнее, да, связать. А кинестетические, они самые непредсказуемые. Да, это может вас и в бешеный восторг привести, и повергнуть в депрессию. Хорошая вещь. А в бешеный восторг привести какая-то плохая вещь. Вот. И я к чему это? Да, чтобы вернуться к духу ранней церкви, у вас у всех может быть свой якорь, да, который возвращает вас в это состояние посвященности, молодости, радости, семейности и так далее. Допустим, что может быть вашим якорем? Дневники. Да. Ну, нам когда говорили писать дневник, говорили, пишите о ваших победных опытах, потому что есть большая вероятность, что вы о них забудете. Ну, это так, да, было, я даже записывал, но я писал какую-то, ну, мне лень было писать длинно, я думал, да я что-то не забуду, я просто писал кратко фразу, да, там, этот, автобус, остановка, все, аптека. Что? Ну, и тогда я писал и думал, да, такой опыт вообще я всем буду рассказывать еще внукам и правнукам. Я не помню. Это даже не ФЕД, да, там автобус, остановка, ночь, улица, аптека. Да. Ну, вот примерно так. Что я имел в виду? Надо было хотя бы побольше это рассказать. Но, тем не менее, то, что записано, те мысли, моменты, те встречи с Богом, которые есть, они очень удивительные. И потом ты просто перечитываешь и такой, да, слушай, а Бог-то есть, и даже в моей жизни работал и работает, это же круто. Это очень важно. Сейчас очень здорово. Сейчас, если вы не любите писать, сейчас что есть? Аудиосообщение, да, там ролик записал, и так главное не забыть, куда записал, да, или разместить туда, чтобы не пропало. Что еще может быть якорем? Слова истинных родителей. Наверняка были слова, которые вас вдохновляли тем или иным способом. Их тоже можно рандомно или специально выписывать, их можно повторять. И если они вас вводят в состояние счастья, да, эйфории, то, пожалуйста, то же самое фотографии, видео. В Фейсбуке есть группа Old Timers. Ну, там миссис Корли ведет. И вот там самые старые фотки еще, когда вот начинался только свидетельствование в России, в СНГ выкладываются. И там очень здорово, да, посмотреть, как же это все было. Качество, понятно, бывает разное, но если это вас вдохновляет, пожалуйста, можно смотреть. Разговоры из серии «А помнишь?». Да? Сергей говорил, что
наш бывший брат, да, он же ушел из Череповца-то. Он же не в церкви. Ну, который тебя звал, готов был дорогу даже оплатить. Да. Вот он был готов даже оплатить Сергею дорогу, чтобы просто приехать, посидеть, поговорить, повспоминать, что было. Да. То есть настолько это настолько может, как сказать, не просто поностальгировал и все, это может вернуть в это состояние. Святые песни. Тоже, если вас какие-то песни вдохновляли, можно петь и можно а, тоже вдохновляться при этом. Вещи, связанные с воспоминаниями о встречах с Богом и с истинными родителями. Это самые разные могут быть вещи. И кому-то повезло, там выигрывали в лотерею, прям вещи от истинных родителей. Кто-то просто с чем-то вот у вас связан. Это тоже может быть вашим якорем. И это все как бы прошлое. Но если у вас ваша память настолько пластична, память пластична, да, мы часто, если у нас сейчас все плохо, мы прошлое представляем в негативном свете. Вот если вы ничего не помните и ничего у вас не было, и вообще вертикальная лужа, да, человек же на 80% состоит из воды, если у него нет целей и мечт, и прошлого, и какого-то счастья в прошлом, он вертикальная лужа. Ну и в будущем нет целей просто. Вот. Если вы так столб хотя бы, да, да. Столб, называйте как хотите. Вот. Если прошлое вас не вдохновляет, то можно искать это в настоящем. Да? Для этого есть Чон Шим Вон. Это то место, где можно встретить истинного отца. Он там 24 часа в сутки. Задать ему вопрос, получить ответ. Это реальность. Да? И не все, но некоторые испытывали это. То есть это то, что прям это как возрождение. Да? Вот, наши сестры ходят, спасибо большое, им регулярно там стараются, замерзают в отключенном офисе отоплением, но они приходят. Почему приходят? Потому что заставили вас, что ли? Деньги платят? Нет, сердце тянет, да? Сердце тянет, вы встречаете Бога, вам лучше от этого. Это тоже может стать якорем, да? Пришел, вдохновился, пошел свидетельствовать, да, в субботу, в воскресенье. Это здорово, это новое, так сказать, что-то новое. Это и плюс еще мистер Мун, когда был, рассказывал, что я говорю, зачем это все, это проведение? Он говорит, это подготовка к жизни с Богом. Я так представляю себе, я вообще не выживу тогда, если встреча с Богом, это когда надо кричать к нему там и что-нибудь там. И вот так вот. Я просто представил такую жизнь, думаю, может, как-нибудь можно по-другому пожить. А нет, надо вот это все преодолеть, от падшей природы избавиться, и тогда Бог сможет войти в сердце и быть с нами. Еще один якорь, да, свидетельствование. То есть вы выходите, преодолеваете себя, толкаете себя, и Бог отвечает. И как только вы, то есть могут быть ваши варианты, любые ваши варианты. Любое действие, которое приводит вас в состояние счастья, да, вот, как Истинный Отец говорил, что духовный опыт, духовная жизнь, духовная связь с Богом приводит к процветанию в духовной сфере, процветанию и благополучию в духовной сфере. И вы можете найти свои варианты, своих якорей. И сделать свист якорем, почему так говорится, что это что-то необычное, и оно не должно быть просто в повседневности, иначе это замылится. То есть должно быть всегда какое-то особенное переживание. И вот, пожалуйста, вы можете найти все, что вашей душе угодно, если это помогает вас, вдохновляет вас. И христиане праздновали воскрешение Христа каждую неделю. То есть каждое воскресенье они праздновали воскрешение Христа. То есть они не раз в году, а каждую неделю для них было вот все, Иисус воскрес, Христос воскрес, поздравляю тебя, брат, сестра, и все. И вот с этими мыслями они шли, жили, и прям вот это была их жизнь. Каждое воскресенье. И Истинный Отец говорит, да, что ваша жизнь сегодня должна отличаться от вчерашней. Вы должны воссоздаваться каждый день. Можно каждый день праздновать воскрешение свое, Иисуса, истинных родителей, предков ваших всех. Вот. Даже если, кто освободил 430 поколений, да, очень удобно. Можно сегодня празднуем воскрешение первого, благословения первого поколения со всех сторон, да, по всем 4 веткам.
Вот, попробуйте. И тогда будут силы делать то, что Отец пишет дальше. Смело берите на себя ответственность, возложенную на вас Богом. Мужественно принимайте вызов и беритесь за выполнение своей миссии. Я хочу, чтобы вы знали, с вашей помощью Бог изменит историю человечества. Ни больше, ни меньше. И если вы не видите себя в таком глобальном масштабе, что вот, на что я влияю, да, вот что я, человек маленький, лишь бы жить хорошо прожить, да детей вырастить. Да? А? Да, нет, это тоже неплохо, и это тоже изменение истории, потому что в нашем родословии я сомневаюсь, что было много счастливых семей. Может быть, были, извините, я вот про это много не слышал. И до сих пор продолжается разрушение института семьи. Да? Сейчас мы когда ходили, это 7 лет назад ходил Настю регистрировать в ЗАГС, там очереди на регистрацию браков почти нет, а на развод на улице стоит. Ну, то есть вот такая ситуация, это реально, 70% распадается. Да. И то, что вы живете и показываете пример счастливый, ну, не просто вы живете и мучаетесь, да, нам сказали, мы вот, а вы действительно, действительно счастливы, это счастливо ругаемся, да? Вдохновенно конфликтуем, да. Это большой шаг в проведении, что семья ругается без мата и бьет без синяков, да? Это прям гигантский шаг. Да, да, как массаж. То есть ваши дети будут просто записками переписываться, да, гневными, а их дети уже там, просто молчать будут, да. Но потом уже 4-е поколение, уже счастье будет безоблачное, и полюбят друг друга, да. И отец же говорил, 7 поколений. Через 7 поколений появятся изначальные люди. Вот, пожалуйста. Так вот, цель воскрешения всего, цель воскрешения– это совершенная любовь. Все, что было потом, сошествие Святого Духа, свидетельствование, создание основания для второго пришествия, это все следствие. Да? Цель воскрешения– совершенная любовь. Когда вы достигаете совершенства в любви, Бог сможет прийти и руководить вами без посредников. Вам даже не нужно будет приглашать его, он придет сам. Поэтому воскрешение – это не просто какой-то процесс. Да, тоже спрашивали, почему истинный отец там не лечит больных или не воскрешает мертвых. Иисус же делал, тогда значит, он должен делать. Ну, то есть свои представления, что должен делать Мессия. Очень интересно, да, у людей есть. Когда Иисус приходил, у них тоже были свои представления, что должен был делать Мессия. Не совпали. Да? Так вот, цель всех этих действий – совершенная любовь. Если вы научитесь любить Бога, супруга и детей, это уже будет изменение истории. Вот. Люди спорят о значении понятия совершенства, а это не что иное, как совершенство в любви. И все. Достигнув совершенства, вы и ваш супруг будете неотделимы от Бога. Вы втроем сольетесь в единстве. Непосредственное Божье владычество над людьми начинается с этого момента. Это то, что Иисус не мог сказать, да, он говорил, много еще имею сказать, но не можете вместить. Если Отец все это описал, и в принципе описана та самая Троица, да, где Бог, Адам и Ева. Вот мы тоже можем создать такую Троицу. Бог, муж и жена. И тогда Бог может непосредственно прийти в нашей жизни. С воскрешением Христа вас и в хорошей неделе. Давайте я помолюсь, и мы завершим.